Ну, прежде всего, надо понимать, что в острой фазе болезни, то есть пока плохо, пока есть температура, как правило, ни о каких массажах речь не идет. Массаж, есть специальные методики массажа, которые позволяют помочь ребенку откашлять мокроту, которая накопилась в бронхах. Главное, в чем суть? В бронхах, вот помните, мы рисовали бронхи. В просвете бронхов накопилась слизь. И эта слизь, она присыхает к слизистой оболочке бронхов. Да? Присыхает она потому, что учащено дыхание, потому что не хватает жидкости, потому что высокая температура. Да? И мы можем, естественно, на все эти факторы влиять. Увлажнять комнату, активно поить, сбивать температуру, но мы можем помочь ребенку убрать, выкашлять вот эту слизь. Главное условие, еще раз прошу, все это можно делать тогда, когда у ребенка нормальная температура тела. То есть не надо его стучать, тарахтеть и массажировать, когда у него высокая температура, пусть с этим доктора разбираются. Да? Как это делается? Главное, вы должны положить его так, чтобы попа была выше головы. Попа, давай ляжем, вот выше головы, опустись вот так вот, чуть-чуть, вниз, вот так, смотрите. Видите, выше головы, попа. Смотри, какой послушный ребенок, да? А теперь берете кончиками пальцев, стучите по спине, вот так. Видите, вот движение. Понятно? Вот положили его попа выше, руки вперед, понятно? Постучали, вот так вот, ясно? Всем видно и понятно? После этого резко сели и говорим, покашляй. Давай кашляй. О, видите? И у нас уже... Все. Теперь еще что мы можем делать? Вдохни глубоко-глубоко. А теперь кашляй. Оп. И когда он кашляет, я вот сжимаю ему грудную клетку. Вдыхай сильно. И кашляем. Не делайте так. По легким стучать нельзя. Я пульмонолог Богданова, и здесь все о кашле, мокроте и одышке. Если вы складываете ладошку подушечкой и отстукиваете легкие, таким образом пытаетесь вывести мокроту, или ребром ладони отстукиваете грудную клетку, пытаясь здесь вывести мокроту, то вы совершаете большую ошибку. С 90-х годов эти методы запрещены. Есть более щадящие, эффективные методы выведения мокроты. Легкие, нежные, в основном работает кисть. Мы не бьем рукой, не бьем эту часть, а в основном работаем наши пальчики. Такое легкое рубление. Также похлопывание. Мы составляем ладонь так, чтобы у нас не было промежутков, чтобы оставался воздух и такой легкий вакуум. И опять работает только наша кисть.